Всем привет, с вами Включение. Сегодня в походе на пикнике. И сегодня бы хотел, сейчас лес сырой абсолютно. Все, сейчас 22 февраля. Вы знаете, что сейчас плюсовая температура, зима. Вообще жестко. Короче, сейчас я пытаюсь развести костер. Сейчас будем пытаться развести. Вся суть, что ли, костра. Она надо с этого. Вот у меня тут искусственная растопка и щепки из сосны. А сосну я распилил вот. Был ствол сосны, я ее распилил. Я забыл вот такой взять, я взял машину. Почему ничего? А, кстати. Надо жарить здесь, я не хочу ногами. Так, берем спички Феникс. Спичечная фабрика. Берем спичку. Давай, девочка, давай. Давай, Маруся. Жги. Жги, Маруська. Жги, Маруська. Что, получилось, что ли? Не может быть. Я не верю, что у меня что-то зажигалось. Вы шутите? Ой, погоду. В принципе, у нас что-то вышло. Надо костер прикрыть. Ну, впрочем, все, он как-то разгорелся. Покупайте вот такую вот растопку. Вещь та еще, посмотрите. Мы сейчас положим, она вообще супер. Все загорелось. Ладно, я тогда все доделаю. Я пользуюсь искусственной растопкой только зимой, это исключение будет. Что-то чай пиздюк не кипит. Ну все, ладно, чай готов. Костер, впрочем, тоже. Я сам не ожидал. Вообще не
не ожидал такого расклада событий. Поэтому я взял грелку, чтобы на костре не получится. Но у меня получилось. Всем спасибо за просмотр. Я будем быстрее жарить сосиски. Вот эти вот баржи, они не загорятся. Всем пока.